Громких слов газеты, молчит эфир, кинематограф пуст. Роман о фармацевте. где ты? Где ты? Где стих слетевший вдохновенных уст? Хирурга руки, умные вождеты, учительского сердца, доброта. А что же скромный поднях фармацевта? Работа. Это истина проста нам чистоты, таблеток, мази царства и порошков задача нелегка. Прекрасная женщина, дающая лекарства, в глазах ее тепло и доброта. Пусть дома боль, заботы и утраты улыбка сгладит от утра до а сердце чище белого халата и нет цены ее в руках. нас обходит стороной. Для фармацевта высшая награда, когда спасибо говорит больной.